В этот день в аэропорту Оахаки на борту этого самолета Volaris начинается мой двухдневный перелет в Лос-Анджелес, в Америку. Сегодня я лечу за 34 евро на этом самолете до Монтеррея, а на следующий день лечу за 110 евро из Монтеррея до Лос-Анджелеса. В этом самолете я сидел в проходе, поснимать не удалось. Вот я уже в Монтеррее. Надо было добраться мне до центра. Слегка я с этим попал, поскольку обычный автобус принимал только карточки магнитные, которых в аэропорту не продавали, поэтому пришлось ехать на суперэкспрессе за 7 евро. Дорога красивая, вокруг Монтеррея такие потрясающие очень высокие горы, хотя сам Монтеррей невысоко, 560 метров примерно над уровнем моря. Население 1 150 000, городская агломерация более 7 миллионов. Сам город 9-й по величине в Мексике, крупнейший в Северной Мексике, а городская агломерация 2-я по размерам в Мексике после столицы Мехико, и один из самых богатых городов и районов страны. Из-за своей высокой степени индустриализации главные предприятия по металлообработке страны находятся здесь. Близость США также гарантирует финансовый успех региону. Но смотреть в самом городе практически нечего, в горы только ходить вокруг. Главная достопримечательность города — это парк Фундадора, что означает плавильня на месте гигантского заброшенного металлургического предприятия. Это уже утро, я на том же экспрессе Норесте за те же 7 евро теперь еду обратно в аэропорт, и все, что я увижу в Монтеррее, увижу я из окна автобуса. Вечером прогулялся немного вокруг, но, как я уже сказал, особо смотреть тут нечего. Я приехал в город из аэропорта лишь только для того, чтобы сэкономить на ночлеге. Гостиницы здесь хоть и не такие дешевые, как в Мехико или Оахаке, но за 22 евро я переночевал, а у аэропорта ничего дешевого не было поблизости. Поесть тоже дешевле, конечно, намного здесь, хотя это не настолько большая проблема. В аэропорту был круглосуточный 7-Eleven. Но в целом я пожалел, что сделал пересадку в Монтеррее. Надо было взять пересадку в каком-нибудь городе поинтереснее, в Гвадалахаре или где-нибудь в Чиуауа, в каком-нибудь городе, где есть что посмотреть. На этой пересадке и с ночлегом было бы лучше, наверное, чем здесь в Монтеррее. И особенно вряд ли бы я так сильно попал с транспортом из аэропорта в город. Это мы проезжаем под какой-то триумфальной аркой, и не стал уже я разбираться, что за арка чему посвящена, все равно ее толком не рассмотрел. Ну, рядом с парком Фундадора мы будем проезжать, увидим эти трубы. Не впечатлили меня совсем. Метро ходит над городом Монтеррея на сваях очень высоко. Некий гибрид электрички и трамвая. В Лос-Анджелесе, кстати, похожие поезда в метро. Может быть, даже и такие же точно. Проезжаем главный дворец спорта Монтеррея, арена Монтеррей, и сразу за ним должен быть парк Фундадора в виде заброшенных труб и гигантских плавильных печей бывшего металлургического завода. Говорят, что красиво внутри, интересный дизайн сделали, но снаружи, как я уже сказал, не впечатляет. Видел я гораздо более впечатляющие индустриальные районы и сайты, и заброшенные заводы.
Между терминалами С и А есть 7-Eleven и дешевая закусочная. Так что есть вариант сэкономить. В аэропортах, в терминалах, как обычно, все очень дорого. Иду уже на посадку на самолет в Лос-Анджелес. Иммиграционного контроля на вылете из Мексики нет, только авиакомпания смотрит внимательно, чтобы у вас все документы были в порядке по влету в США. Лечу той же низкобюджетной компанией Volaris, что летел вчера, то есть ни напитков, ни питания на борту нет включенных, а полета в этот день более 3 часов, так что было тяжеловато. Но зато сидел один в ряду у окна, и было очень красиво, много чего посмотреть в полете. Потрясающе красиво выглядят горы Сьерра-Мадре над облаками.
Северной Мексике даже снег лежит. На горизонте уже виднеется Калифорнийский залив, над которым мы будем пролетать над всем.
А это уже побережье Тихого океана. Прилетели почти. Самолет идет на спуск и на посадку в Лос-Анджелесе.
После 3,5 часов полета еще 2 часа пришлось стоять в очереди на иммиграционный контроль. Сама процедура заняла 3 минуты, но гигантская очередь 2 часа. Это почти как на эстонской границе в Нарве. Так что нечего там жаловаться. В такой стране, как США, тоже по 2 часа стоят люди в очереди, чтобы пройти контроль. Бесплатный автобус зато после этого отвез к метро от аэропорта. Шаттл ходит до станции Aviation Lux. Лос-Анджелес — один из немногих городов США, где общественный транспорт, можно сказать, что работает хорошо. Ну а обидная вещь случилась уже здесь. Обидно было купить карточку магнитную для оплаты местного проезда и зарядить ее на $20, и уже внутри метро узнать, что из-за пожаров весь общественный транспорт в Лос-Анджелесе эти дни бесплатен. А это уже мой поезд метро подходит. 2 пересадки в пути мне предстоит, пока я доберусь до своего хостела. В общем, приехал я в США, в Лос-Анджелесе. Всем пока, до следующего видео.